И всем привет, мои дорогие друзья, с вами я, как всегда, мой канал Огород Копатыча, и я сам Копатыч, и добро пожаловать на мой огород. Да, я сделал вот этот вот скин, думал я это где-то 5 минут назад, да. И сегодня мы будем играть за, вы знаете уже, инопланетянина. Это самый мощный, ну, это по моему примению, это самый мощный и самый крутой класс. Ну, я так думаю. Так, что у него по ё-моё, способностям? У нас стартуется с этим лучевым пиу-пиу пистолетом. Отличная видимость ночью. Отлично видит ночью. Снизить скорость бега при нагревании чужеродной технологии. То есть, типа, если он... если это вот нагревается, вот эта вот пушка, то ты медленно бегаешь. Инопланетная технология заряжается быстрее. И это вот этот вот бластер, он заряжается теперь быстрее. Бегайте быстрее, когда инопланетное устройство заряжено полностью. То есть вот этот вот пистолет, когда пистолет заряжается полностью, то вот вы бегаете быстрее. Ну, я буду один, как всегда. Тушечка для удобного качества. И будем, как говорить, делать вот так вот. Ну, давайте начнем. А в смысле у меня срубите, положите вот это вот делать, а у меня игра забагалась. Сейчас я перезайду. Так, в смысле? Мне игра забагалась. Алло, я делаю редспаун. У меня игра забагалась, извините. Так, мы идем. А в смысле, алло? У меня игра забагалась. Ну блин, ну чё за фигня? Может я перезайду? Или что это? У меня даже пистолета нет. Сейчас я перезайду. Ё-моё. Угу. Ну. Да у меня точно так же, ё-моё, чё за игра забаганная, блин, игра. Ладно, сделаем как этот, блин. У меня игра забаганная, блин. Ё-моё, у меня забагалась игра. У меня игра забагалась, ё-моё. Я не надел, что ли? Всё, я не надел этот класс, что ли? Я чё, его не надел, что ли? Ё-моё, вот это я дурак. Блин, я вот это я дурак, блин, я его не надел. Так, ну. Карик, датчик. Вот это у меня игра, блин, баганая. Ну ничего. Нахождение пропавшего дети помогут, ага. Еще как бы. Я не буду детей помогать. Вот, наконец-то. Наконец-таки. Я просто не надел класс, я просто протупил. Я это... Опаньки. Опа, бонус. Сразу крольчья нога. Интересно.
Это будет интересненько. Рубим деревья. Рубим деревья. Так, ну странно. Я думаю, игра забагалась. Странненько, конечно, ну давайте уже рубить деревья. Кстати, оцените вот этот вот пистолетик на пятибалльной шкале. Кто тут оценивает? Ну, классический-то. Ну, оцените, пожалуйста. Да? Оцените. А я пока буду рубить деревья. Опаньки. Сразу сюда. Ё-моё. Второе. Все сюда. Теперь есть. Теперь сюда. Все, я сделал. Какой у нас там? Понятно, джунглевый. Ненавижу джунгли. Потому что этот кот-ученый вот дерзко так прыгает. Ненавижу вот этот вот джунглевый биом. Я больше люблю лавовый. Я люблю козла. Рама-рама, ё-моё. Рама-рам. Буду играть за вот этого инопрошеленца. Ну ничего. Ну ничего, блин. Руби. Давай. Опа, все. Так. Наверняка вы задаете вопросом, а почему я перед глазами его не купил? Ну потому что я его не купил ну потому что я купил его поздно. Я хотел вам показать, но уже поздно было, ё-моё, я уже выколол уже. Перед тем, как показать вот этот вот джунглевый биом, но уже было поздно. И я допустил ошибочку. Как говорится, блин. Ну ошибки есть у... Давайте на кабана протестируем. Кстати, она заряжается быстрее, чем я думал. Я думал, она просто... Я думал, она просто... Все. А она заряжается быстрее. Кстати, мы это протестируем. И бегаю я быстро, да. И да, хорошо вижу ночью. Да, я как вампир, блин. Я, блин, как вампир, ё-моё. Так, ну, давайте уже вот это вот поедим. Все. Будем рубить. Мы лесорубы. Так. Самое главное, кстати, может быть, если вы наберете, например, у меня сейчас на канале 42 подписчика. Если наберете, ну сколько вы наберете, ну сколько-то наберете, я буду снимать класс вампира. А у меня, кстати, еще 204 алмаза. Это плюс. А плохая, я уже поздно купил это. Инопланетянина, это минус. Надо обязательно взять вот этот фонарик. Так. Взять, ага. Опа, уи, запрыгиваем. Волчара. Давайте на волка протестируем, как он. Ой, ё-моё, волк меня бьет, а! Отстань, волк! Отстань, блин! Давайте на вот этого волка протестируем. Все. Марсельчики есть. О, кстати, торговец пришел. Сейчас вот это вот крольчья нога. На. Хороший топор, либо хороший мешок. Хороший топор, либо хороший мешок. Хороший топор, либо хороший мешок. Я не знаю. Я лично не знаю. Но будет хороший топор. Я не знаю. Я не ту кнопку нажал.
Я просто затупил. Идем лесорубы, нам не просят. Ай, у меня игра. Ай, у меня игра забагалась. Блин, ему все равно этот бегает, этот волчок. Это давай догонялки сыграем, ё-моё. Короче, этот класс вообще. Ну, эта пушка вообще офигенная. Оценивается по десятибалльной или пятибалльной шкале. Да, пятибалльной шкале. Ну и мы будем уже джунгли выберем. Да, джунгли выберем, как всегда. Ну и на прошлом ролике, где я снимал NPC, вам очень понравилось. Где-то 60 с чем-то просмотров. Не лайк, просмотров. И 11 лайков, но это вам понравилось. Потому что креки уже не запускают что-то обнов. А у меня идей нет из-за этого. Пришлось вот это про инопланетянина снимать. Ну а что поделать? Так, ну, рубим деревья. Всегда рубим деревья. Опачки. Опачки, мы собрали деревья. Блин, я еще голоден. Черт, блин. Россия, волчара, но мне тебя надо загасить. Блин. Все, сюда. Все, так тебе и надо. Так. Мне надо поесть. Так, ну пойдем на вот эту вот башню. Не, на вот вот этот вот тубзик и вот это вот, где ну вы сами знаете. Опа. Давайте будем открывать. Давай быстрее, блин, а то меня Алин схавает. О, а у меня есть фонарик. Я так обрадовался. Здесь давай, в тубзике, давай, вот это, скибиди туалет, давай. О, хороший мешок, найс. Хорошие мешки тоже, кайф. О, уголь нам понадобится. Так, это на F было, ё-моё. Здесь ничего. Ну, здесь тоже ничего. Идем. А чё в женском туалете? То есть в мужском? О, вентилятор, но я не буду его забирать. Хотя ладно, шучу, заберу. Аниме. Меня два. Еще немного, и я сойду с ума. Опа. Ну да, я вот этой вот в испанской шляпе, и я сделала свой скин. Оцените по десятибалльной шкале. И оцените его по пятибалльной шкале. Вот мой скин, кстати. Здесь ботосы. Здесь вот такие вот поштанички. Здесь мой амулет, кстати, он тоже. Здесь шляпа испанская. И все, как классический Копатыч. Идем добывать деревья. Обязательно надо добывать эти деревья. Ну, что за музыка, блин? Обязательно надо добывать деревья. Ну, инопланетянин, ну, такой себе. Ну, такой себе классик. Ну, ничего. Я буду лутать, наверное, замок. Хотя я с компьютера не очень могу стрелять. Но попытаюсь. Это, ё-моё, на Е. Это на Е. Так, зайчик, мне придется... А, нет, волка. Мне же скоро волка нужно. Ау.
Я даже далека могу. А я быстро бегаю? Шкура волка сюда. Шкура волка сюда, сюда. Опа, опачки. Давайте-ка поедим. Ё-моё, я даже нормально есть не могу. Короче. Сколько там уже время, ё-моё, поздно уже. Спать надо. Сегодня у нас вторник. Да. Обнов у нас, кстати, не будет. Обиновизов жаль, не будет. Не будет у нас жаль. Ну ничего. Так, я о чем я? Мне надо это замок найти. А чем мне, кстати, ё-моё? Блин, ну как всегда, ё-моё. А можно, кстати, рыбок вот этих вот ловить, чтобы вот этих вот бам. Бам. Ема, не получается. Ну, придется ловить удочкой. Или мне надо вот этот скин, вот этот вот поменять. Да. Слава забыл. Пожалуйста, ё-моё, где же этот замок дурацкий? О, даже, кстати, у 2 уголька. Отвали, волк. Отвали, ё-моё, волк. Так, ну... Так, уже темнеет. Пора уже к нашему костру приближаться. Ну, темнеет же. Ну да. Так. А вот наш лесоруб вернулся. Что там у нас к обеду? Ничего. Как я думал. Так, где у нас волки? А, вот они. Вот халявный стейк. Да, урон немножко потратил. Волк. Блин. Ай. Сюда. Так, это ночная F, да, ё-моё. Да блин. Сюда. Хопа. Ну чё, не ожидал. А, кстати, тут уголь лежал, я тут не заметил. Проси уголечек. Но тебе нужно к огню. Ай. Все. Блин, я уже голодный, я знаю, что я голодный. Все, теперь я не голодненький. Ну что ж, ну пора лутать замок, как говорится. Как говорится, замок лутать, это алмазики добывать. Ай, блин, олень, ё-моё. Олень. Хе-хе. На тебе, получай, олень, дурацкий олень, ё-моё. Иди отсюда. Так, сколько там у нас? Все. Почти. Осталось у нас. Ба-ба-ба. Я замок залутаю, потом алмазики получу. Наконец-то я докачал до вот этого какого там 4 уровня. Наконец-таки у меня уже пальцы, ё-моё, устали из-за компьютера. Ё-моё, как же я хочу, блин. Мне не показалось там. Окулисты, там окулисты. Давайте проверим на окулистов, да? Я не против? Не. Надо вот этот замок. Окулисты. Так, здесь нет, здесь замка нет. Здесь тоже, но здесь тоже. Тут как обычно стена. Здесь нету.
Особенно тут ничего нету. Понятно. Понятно, вы мне ничего не оставили. Замок я не буду лутать. Ладно, шучу. Я буду лутать замок. Окулисты, не будете мешать. О, канистра забираю. Канистру я запугаю. Ну, ничем не поделаешь. С ним не бывает. Канистра же, она полезна. Ой, блин, альфа-волк. Как там много волков. Блин, я сундуки не буду лутать, я ищу замок. Ай, блин, я забыл, ё-моё, это дурацкая, ё-моё, карта, ё-моё, я всегда о нем забываю, эту дурацкую карту, надо же было скрафтить, ё-моё. В начале игры надо было скрафтить. Опять я забываю что-то. Если вы тоже что-то забываете, ставьте лайк или подпишитесь. Подписывайтесь, блин. Ё-моё. Ну ёшкин кот. Ну как же мне скрафтить эту карту? Ну я знаю, что мне нужно три древесины. Ну блин, я не могу скрафтить карту. Ну блин. Если это тогда в видео наберет 1000 просмотров, или скорее же лайков, то я сниму про как я вот это вот вампира. Я буду снимать про вампира, ё-моё, звук уберу. А то он мне мешает. Итак, поехали. Мой голод восстанавливаем. Так, ну все это сделаем, ну чё. С моей новой крутой пушечкой. Офигеть, я инопланетянин. Бра. Так, ждем нашу окулистов там. Да, что я нажал? Так, ждем наших окулистов. Окулисты, вы где, ё-моё? Окулисты. Ах, блин, черт, напугал. Окулист, опа. Ай, блин, попал. Ну ничего, я тебе тоже попаду. В бошку прямо, ба! В бошку, блин, прямо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, осторожно. Это как... Я фрифайр. Я фрифайр играю, окулиста, вы не поверите. Я фрифайр играю. Итак, последнего оккультиста. Оккулист завершен. Сюда. Оккулист завершен. Это мой оккулист, моя армия. Так, это сюда. Тоже. Здесь. Культовый самоцвет. Самоцвет. Блин, я, кстати, карту не скрафтил. Голод. У меня начинается голод. Так, е. На е. У меня голод начинается. Так, мне нужно искать вот этот вот, как его там, вот этот вот замок. Мне нужно искать замок. Блин, блин, мне нужно. Я умираю с голода. Где морковка? Вот, морковочку поем на Е. Так, морковочка на Е. Блин. Ну у меня просто окно вот это вот открыто, блин. На Е, блин. В общем-то, вот этот вот класс. Считаю, вот этот вот пушечка, имбовая, просто офигенно имбовая. Я думаю, что вот эта вот пушечка имбовая ставлю где-то, ну, оцениваю по 10-бальной шкале, но вот этой пушки 5, а вот класса, ну, так, ну, пушечку 1, видимость ночи 1, бегаю 1,
Бал, ну и чищу туман, значит, да? И у нас 4 из 10. Ну, понятненько. Ладно, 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 буду завершать. У меня же с голода умирает даже, ё-моё. Я выхожу. Хожу с сервера. В общем-то. Так, ну, в общем-то, надеюсь, вам понравилось это видео. Не забудьте подписаться на канал, задаете вопросом почему, потому что не пропускать мои ролики, ну или просто меня поддерживать. Я как раз это... Наберите, пожалуйста, 100 подписчиков, блин, а то я бомжара какой-то. Ну, с вами был Огород Копатыча, или просто зовите меня Копатыч, или просто Авторитет Копатыч. Ну и меня звать меня как угодно. Надеюсь, вам понравилось это видео. Не забудьте подписаться, потому что меня зовут Копатыч. Ладно. И всем пока.